Так, всем привет. Значит, у нас появилась вот такая вот проблема. Вот три педальки, выжимаем сцепление. Я думаю, слышно. Этот звук указывает нам на то, что, значит, выжимной подшипник либо развалился, либо он уже как бы на грани. Вот, еще, значит, какими симптомами это все проявляется. Вот сейчас я опять выжимаю. Начинает немножечко бить по педали. И особенно это чувствуется, когда вы включаете заднюю передачу и сдаете назад. То есть потихонечку, играя педалью сцепления, вы чувствуете прям такие, как вот педали тормоза с АБС, то есть такие толчки, то есть такая пульсация, прям вы чувствуете это все в педаль. Вот, это как бы верные признаки выхода из строя, значит, выжимного подшипника. Вот, значит, соответственно, вам нужно посмотреть, в каком у вас состоянии находится диск сцепления и в каком состоянии у вас находится сама корзина. Вот, и, соответственно, поменять это все в сборе. Вот, если как бы еще корзина выглядит нормально, вот, то можно обойтись заменой подшипника и диска сцепления. Вот. В общем, вот такие вот дела. Значит, еще раз выжимаем сцепление, слышим вот такой звук. Вот, то есть, соответственно, это либо выжимной подшипник, либо уже корзинка подизносилась, то есть, соответственно, и корзина, и диск сцепления, вот, и выжимной, все это под замену. В общем, что из этого, как бы, посмотрим, разберем, снимем коробку, посмотрим, что из этого нам нужно будет поменять. Либо все сразу, либо по отдельности. В общем, вот такие вот дела. Всем спасибо за внимание. Всем пока.